Приветствую всех на канале Магии Песка, мои дорогие, любимые зрители. Меня зовут Ольга, и сегодня для вас я сделаю отсыпочку на такую тему. Что вас скоро удивит, что по-настоящему порадует. Давайте посмотрим на ваше ближайшее будущее. Загадайте, пожалуйста, на себя, пусть нужная и важная информация вас, мои дорогие, обязательно найдет. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только лишь самую важную, нужную и полезную информацию. Что вас удивит, что вас по-настоящему порадует? Но смотрите, что-то исполнится. Тут фонтан эмоций. Вы сам не свой, сама не своя. Да? Вам сложно в это поверить, но придется. И будете прям очень долго фонтанировать эмоциями. Что-то исполнится, что-то случилось из серии невероятно, да? Невозможно. Такого быть не может. То есть самые как фантастические мечты либо желания, вот что-то из этого исполнится. И еще, мои хорошие, у кого-то может отыграться какой-то неожиданный, мега неожиданный разворот в судьбе. Такой разворот, о котором вы даже, наверное, и мечтать боялись. Что вот настолько все удачно сложится, либо получится. Если бы кто сказал, вы бы точно не поверили. Да, возможно, и мне сейчас не верите и думаете, что ерунда какая-то, что она там говорит, что она там видит в этих закорлючках. Вижу ваше счастье, вижу вашу радость. У меня же даже язык начал заплетаться. Потому что чувствую ваши эмоции, а у вас прям дыхание собьется, понимаете? Вы как рыбка, хап-хап, воздух, да? И состояние нереальности у вас. Что-то исполнится, что-то случится. Даже, знаете, как вам будут говорить в лицо, что да, такого быть не может, это все сказки, даже не надейся, либо такого не существует. И тут раз, а у вас и получилось. А у кого-то, смотрите, еще возможен вариант, что вы как-то в момент, наверное, тревоги, либо в момент какой-то неприятности мысленно попросите вам помочь, а вам не только помогут, но и вот так перевернуть ситуацию, как будто бы в вашу сторону вывернут. Что-то грандиозное случится, что оставит прям след на вас, да, отпечаток на вас оставит. Невероятное. У вас, видите, вот они, эмоции как фонтан показаны, как прорыв даже какой-то у вас идет. Ждите, ближайшее будущее, вот оно рядом, буквально за углом, да, не сегодня, а завтра, так через неделю. Вот это самое близкое событие, потому что оно в корне рисунка показано. Смотрите, по силе это событие перебьет все ваши неприятности, либо все эти неприятности просто разом отвалятся, когда произойдет это потрясающее светлое событие. Дальше еще вас удивит некий человек, который выйдет на связь и будет говорить вам какие-то вещи, от чего вам явно станет не по себе. Допустим, да, с человеком вы знакомы, возможно, у вас там сугубо деловые отношения, либо, в принципе, какие-то профессиональные. Может быть, вы когда-то поддерживали связь и уже там несколько лет не поддерживаете. Да? Этот человек вас найдет и давай вам что-то там предлагать, либо рассказывать, либо на что-то вам там намекать очень так явно, непрозрачно. И вам сложно будет, да, как-то поддерживать этот разговор. Как-то, знаете, долго будете молчать и думать, а что случилось, а что произошло, почему этот человек такой вот прям горячий в мою сторону. Может, действительно этот человек был связан с вами профессионально, и, допустим, у человека, если это личная жизнь, да, возможно, у человека там была жена, либо муж, если смотрит меня мужчина, и у человека были к вам чувства, и человек не имел права вам об этом говорить. А теперь, например, человек свободен, либо человек решился, и вот как бы обрушится на вас предложением. То же самое может быть, что вот вы вместе работали, либо вы работали на этого человека,
уволились, прошло много времени, и тут этот человек вот давай предлагает вам вернуться, причем на любых условиях, причем на очень хорошую зарплату, на высокую должность, и вы такая, ничего себе, как такое может быть? Еще как вариант, возможно, человек в свое время что-то пытался там для вас сделать, либо наоборот, может, вы что-то хотели, но не получилось, да, прошло время, а теперь человек вам говорит, там, все готово, там, приезжай, все в лучшем виде, да. Ну, то есть у вас тут смесь удивления, восторга и смущения, вот как-то оно все вместе показано. Сложно будет об этом говорить. Ну, у кого-то еще и, может, и бывший объявится, да, бывший, который будет там кричать, что только ты, женщина моей мечты, и никто мне не нужен, и вот там меня враги что-то со мной сделали, да, либо я там был где-то закрыт, а теперь все, я открылся, и мне нужна только лишь ты, вот ни с кем не хочу, ни с кем не буду, только с тобой хочу, да, вот человек, которого вы не то чтобы не хотите, вы, скорее всего, вообще об этом человеке не думаете, да, вот какое-то прошлое, о котором вы позабыли. Этот человек с вами свяжется. Скорее всего, по телефону разговор будет с этим человеком. Даже не переписка, а именно разговор по телефону. А если лично, то, наверное, и сознание потеряете, когда услышите. Ну, от переизбытка эмоций, от переизбытка чувств. Дальше, мои хорошие, вот здесь показывают, что вы очень сильно порадуетесь, когда некий сложный вопрос начнет решаться, и причем решаться независимо от вас. То есть вы вроде как ничего не делаете, а ситуация движется, да? Движется к развязке. И, возможно, вы не сразу об этом узнаете, а узнаете уже там буквально за 5 минут до того, как все решится. Да, независимо от вас, само собой, либо благодаря чьей-то доброй воле, да, этот вопрос, он закрывается. Он навсегда от вас отвалится, этот вопрос, да, либо сама по себе негативная ситуация отвалится. Вот тут вот точно скажете, что небеса сотворили чудо, что такого, ну, действительно подарка судьбы давно в вашей жизни не было, у кого-то вообще, в принципе, никогда не было, да, чтобы вот так вот что-то легко решилось, да еще и само собой, да еще и вы там ни руку, ни палец не приложили, да, вот какой-то удивительный момент. Очень сильно порадуетесь. И даже, возможно, какой-то маленький праздник устроите, ну, по крайней мере, что-то вкусненькое купите, там, с семьей, с близкими отметите. Дальше. Еще вас порадуют некие деньги, которые вы получите в качестве вознаграждения. Но опять же, вознаграждение за работу, за услуги, за внимание, за доброту тоже может быть. Да? Некий человек вам рыбу дает. Вы, конечно, будете отказываться, но человек будет очень настойчив и таки эту рыбу вам в руки засунет. Рыба тут, ну, и не крупная, и не мелкая, такая средняя, вполне себе приемлемая рыба. Кстати, у кого-то может напрямую отыграться, что у вас некий человек, там рыбак какой-то, угостит рыбой, и вы скажете, ну надо же. Но если угостят, то рыба будет очень хорошая, да, вот качественная. Может быть, человек там, не знаю, какую-то деликатесную рыбу купил и вам кусочек принесет. Ну, а может, действительно рыбак там наловил и с вами уловом поделится. То есть, в принципе, здесь рыба может быть и как рыба. Так, еще. Ну, тут не удивление, а тут больше шок. Шок от того, что вы узнаете, как пострадал некий человек. Пострадал из-за своей глупости, либо недальновидности, либо из самонадеянности, да, из-за самонадеянности. Очень какая-то печальная, но в то же время смешная ситуация, нелепая, абсолютно нелепая. То есть, во-первых, сложно поверить, но вы верите, потому что факт перед глазами, да, это человек перед глазами. И еще вы будете в шоке, как это все на этого человека повлияло. То есть человек буквально меняется на глазах. Да, вот как-то по-другому начинает говорить, по-другому рассуждать. У человека какие-то другие желания в голове появляются. Ну, вот как говорят, не было бы счастья, да несчастье помогло. Вот приблизительно из этой серии. И еще, мои хорошие, радость. Какой-то, вот знаете, показывают то ли мероприятия, то ли какие-то посиделки, то ли вот люди соберутся. Они очень тепло вас к себе приглашают, либо хотят, чтобы вы вошли к ним в круг общения,
как будто бы для вас даже какое-то местечко такое уютное готово. Тут радость даже не столько от общения, сколько от того, что они вас принимают. Да? Дальше показывают, что вы окажетесь перед какими-то людьми, а эти люди, они как будто бы что-то решают, либо чем-то располагают. И вы знаете, эти люди очень по-доброму к вам отнесутся, хоть вы и не будете искать их доброты. Но вот как-то, знаете, произведет на них впечатление то, как вы общаетесь, то, как вы умеете передать информацию, либо как вы достойно себя ведете, выглядите. Да? Вот что-то на них произведет впечатление. И вот даже самые строгие и требовательные люди в отношении вас как будто бы смягчаются. Смягчаются, как-то вот уважение читается в голосе, во взгляде. И еще вижу, что вы на фоне других людей прям выглядите на все 100. Да, вот на все 100. Вот как особнячком где-то стоите, да, от остальных людей, либо вас выделяют, да, вот как в какую-то определенную особую категорию, да, заносят. На самом деле хороший знак, вот очень хороший. Вот как два человека, достаточно серьезных человека, их там все боятся, уважают, либо там перед ними все ниц падают. А вот с вами эти люди очень себя по-дружески ведут, очень так расположены в вашу сторону, хотя вы ничего специально не делали. Дальше. Радость идет от близкого человека. Близкий человек вас чем-то побалует, порадует, какой-то подарочек, либо какие-то хорошие новости. Вот там, где вы не ждали, либо вы уже такая думаете, что там может быть, да, что он может, нечего ждать, а человек возьмет и удивит, по-настоящему удивит и по-настоящему порадует. Возможно, у вас с этим человеком не самые лучшие отношения за последнее время сложились. Возможно, вы достаточно часто там ссорились, либо в ссоре находитесь. Но человек как будто бы за голову берется, как будто бы действительно не пропащий. И, возможно, это как-то связано с работой, с трудовой деятельностью, с деньгами, с какими-то покупками, опять же, подарками. Да? Может, вы там несколько лет ждали подарок, и нужно было поругаться, да, чтобы человек наконец-таки исполнил свое обещание. Может быть, даже там, с помощью, допустим, вашим родителям, либо с ремонтом, с починкой, чего бы то ни было. В общем, действительно сделает, и сделает очень хорошо. Либо подарок хороший подарит. В принципе, это как-то прямо улучшит ваши взаимоотношения. Это смягчает вас к этому человеку. Вы как-то подобрее на него смотрите, либо на нее. В принципе, даст Бог, да, и помиритесь, и отношения у вас хорошими станут. Почему бы и нет? Дальше вас удивит знание, которое вы скоро получите. Знание, которое буквально убирает какие-то сомнения. Допустим, вы чего-то хотите, вы об этом мало знаете. Либо вам кажется, что это там невозможно, недоступно, там, сложно. Вот. А знание вам открывает, что есть пути, есть возможности, есть какие-то обходные пути. Можно получить желаемое не по стандартной процедуре, а каким-то там другим путем, да? Гораздо легче и проще. Вот это знание для вас прям вес и ценность имеет. Благодаря этому знанию вы и спать хорошо будете, и чувствовать себя хорошо будете. И вот действительно воспряните духом, да? Что не все потеряно, все возможно, все доступно. Кто поделится знанием, я не могу сказать. Может, вы сами это знание найдете там, не знаю, на просторах интернета. Но знание очень своевременно к вам придет. В момент, вот как вы отчаиваетесь, расстраиваетесь, переживаете, вы это знание обретете. Дальше. Здесь показывают двух людей с хорошими новостями для вас. Они сами как птицы, либо от них птицы летят. От одного человека и от другого. Возможно, они вместе, возможно, они врозь. Но и от одного, и от другого человека вы получаете очень хорошие новости. Новости, которые вот они теплые для вас, да? Теплые новости о чем-то положительном. И еще с левой стороны показывают странную картинку, когда что-то рушится буквально вот на глазах у очевидцев, да, возможно, вы тоже будете очевидцем.
рушится обрушение какой-то стены, скалы, забора, чего-то, что буквально небо закрывало. Что рушится, не скажу. Но то, что оно рушится и как куски падают, это точно. Может быть, это какая-то конструкция, да? Может быть, это действительно какой-то запрет, блок. Может быть, это, скажем так, чья-то позиция, да? Но вот оно рушится. Рушится. Тут люди, как дети, под этими камнями, да, танцуют. Они рады тому, что преграда рушится. Они рады тому, что наконец-таки все будет позади. Не знаю, там просвет откроется, проход откроется. Вообще на башню на самом деле похоже. Но это какая-то, возможно, действительно ситуация, связанная с блоками и запретами. Ну, в общем, она разрушится. Разрушится, и слава Богу. Люди, не только вы, но и другие люди по-настоящему смогут порадоваться. Дальше. Вот у кого-то помощь, как цепочка, да, к вам цепочки подсоединяются. По цепочке помощь придет. Возможно, кто-то в вашем окружении, желая вам помочь, ну, например, не имея возможности, с кем-то еще договориться, да, или там, ну вот, по цепочке на каких-то нужных людей выйдут. Это очень приятный момент. Он и радостный, и удивительный. Цепочка очень длинной становится. А главное, что ведет к результату. Да? По цепочке люди будут друг друга находить, либо связываться. И по итогу вы в выигрышном положении окажетесь. Ну, вот как говорят, найти нужного человека, либо найти нужные связи. Да, скорее всего, это про связи показано. Либо найти что-то, что вот его нет в свободной там продаже, в свободном доступе. Но через цепочку людей вы можете на это выйти. Да, так бы сами вы никогда не нашли, там бы ходили, так бы вы ходили, расстраивались, там, переживали. А тут на тебе, да, по цепочке вы на нужное, на важное выходите. Нужное и важное для вас. Еще вы узнаете, что некий человек вас очень сильно боится и избегает встречи с вами. Причина, конечно, вас шокирует. Это не просто удивиться, это действительно шокировать. Человек вам буквально дословно скажет, что ты какая-то ведьма, либо ты ведьмак. Ты вот то, что скажешь, то и случится. Ты типа там людей, наверное, проклинаешь. Да? Ну, для вас это звучит как ересь какая-то в чистом виде. А по факту, возможно, так оно и есть. Да? Возможно, вы действительно человек, который может предсказать. Либо вы человек, обладающий высоким интеллектом, и вы действительно наперед видите, просчитываете просто, да? Анализируете, просчитываете. Так вот, вас из-за этого боятся, и из-за этого некий человек избегает контакта с вами. Представляете, на минуточку тогда удивительно. Не знаю, будете вы там что-то доказывать, либо не будете, может, просто плечами пожмете и пойдете восвояси. Ну, а может, попытаетесь объяснить. Но факт в том, что вас боятся. Вот кого вас боятся. Самого доброго, открытого, нежного, миролюбивого человека. Но это прям очень удивительно и очень необъяснимо. Дальше, с левой стороны показывают некое приобретение. Кто-то что-то будет приобретать, причем втридорого. Да? И когда вы об этом узнаете, вы, конечно, очень удивитесь. Удивитесь, что человек настолько сглупил, да, там не проверил цены, ни у кого ничего не спросил. Просто пошел вот там в первое попавшееся место, в самое дорогое, да, место, и вот купил, да, покупку. Я вижу, что вы человеку будете давать хороший совет, типа верни деньги и купи в другом месте, деньги, как сэкономишь. А человек будет отмахиваться и говорить, что нет, типа у меня там суперкачественная покупка, не надо мне там ничего советовать. Типа это мои деньги, вот хочу, покупаю. Вот, да, насколько человек не хочет признавать свои ошибки, либо насколько человеку все равно, да, сколько он денег отдает. То есть вы бы так никогда не поступили. Там, наверное, вы перед тем, как что-то купить, изучаете предложения, изучаете там интернет-магазины, обычные магазины, там, узнаете про товар, смотрите на его характеристики, читаете отзывы.
а потом уже принимаете решение, да, где подешевле, и там покупаете. А тут человек просто вот, да, взял и купил первое попавшееся. И да, еще вижу, что человек, кто совершит такую покупку, конечно, он пожалеет, либо она пожалеет о своей покупке, но не признается, да, будет линию эту свою гнуть, что типа не надо меня учить, я там все хорошее купила, типа не надо меня воспитывать. Но на самом деле, я вам говорю, после этого случая этот человек будет с вами постоянно консультироваться по любому вопросу. Вот будет к вам там, не знаю, приходить, прибегать, спрашивать про все, про важные покупки, про дорогие, про дешевые, про все будет спрашивать. Вот именно ваше мнение нужно, ваше авторитетное мнение. Так, еще с правой стороны радостное событие. Но тут радостное событие от того, что некий человек вас своей спиной закрывает. Хотя вы не просили, возможно, даже и не нуждаетесь в этом, а человек по собственной инициативе, да, прикрывает вас своей собственной широкой спиной. И у кого-то еще может отыграться, что человек, даже вас, наверное, не спросит, да, либо просто перед фактом вас поставит, да, что вот такое именно происходит, что я буду тебя защищать, либо я тебя защищаю. Если этот человек противоположного пола, то могут пойти разговоры, какие-то некие кривотолки, где вас там будут и женить, и в любовники друг другу записывать, да, такое может быть. Тоже не удивляйтесь, пожалуйста. Люди злые, да, люди злые, людям всегда нужен инфоповод для того, чтобы про свои проблемы не думать. Вот. А от защиты от этой не отказывайтесь, даже если она вам не нужна, поверьте, пусть будет. Пусть будет, может и не пригодится, но то, что вы с этим человеком благодаря этой ситуации сближаетесь, это вам выгодно, это в ваших интересах. Вот, может быть, человек там посчитает, что вам нужна защита, может быть, человек так будет проявляться в вашу сторону, там, начнет сначала вам покровительствовать, защищать вас, а дальше что-то большее будет. Тем не менее, я вижу, что это на правой стороне, это для вас очень и очень выгодно. Так, еще... Здесь туфель вышел на высоком каблуке. Либо это какое-то свидание, да, возможно, свидание, а возможно, у кого-то и карьерный рост, особенно для женщин карьерный рост. Там, где вы уже там не гадали, не рассчитывали, да, вам могут предложить повышение. Либо вам могут конкуренты, да, там написать, что не хотите ли вы с нами посотрудничать. Там типа предлагаем больше зарплату и выше должность. То есть вы это, скорее всего, будете рассматривать. А у кого-то, вот как я говорила, может быть свидание. Причем свидание, знаете, как может быть? По-хитрому. То есть человек вам говорит, давай там пойдем дела обсудим, заодно кофе попьем. Когда вы приходите, оказывается, что никакие дела вы не будете обсуждать, вы начинаете говорить там про личное. Да? Человек прям конкретно говорит, что я тебя типа обманул, потому что по-другому ты бы не согласилась со мной пойти на свидание. Вот, в принципе, на правой стороне то же самое, да, ничего плохого для вас это не несет, наоборот, это хорошее событие для вас и для вашего будущего. Мои дорогие, на этом все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.